Привет, друзья! С вами Олег Успешный и наш канал для тех, кто пытается заработать в интернете хоть какие-то деньги. Если вы один из них, то подписывайтесь на мой канал, и мы вместе с вами будем изучать возможности заработка в интернете. Я буду предоставлять для вас свои отчеты, тестировать какие-то определенные программы, сайты, выкладывать для вас видеоуроки, давать советы. Ну и, конечно, жду от вас также каких-то рекомендаций реальных, на которых действительно можно что-то заработать. Пусть это будет 10 тысяч рублей, пусть это будет 100, миллион и так далее. Выкладывайте, давайте ссылку, я буду озвучивать их, комментировать и действительно правдиво рассказывать о том, есть ли смысл связываться с данным проектом. А сегодня я хочу наш урок посвятить тому, что я обнаружил в интернете очень интересный сайт, называется он фотохостинг. Сейчас он перед вами. Я уже в нем зарегистрировался, и суть заключается в том, что с помощью фотографий, находящихся здесь у вас, на вашем фотохостинге, вы можете зарабатывать какие-то деньги. Сейчас я войду и посмотрим, что я пока вот загрузил на данный момент. Вот такая программа. Можете скачать, тут что-то почитаете, когда вам интересно. Вот мои картинки, я нажимаю. Вот сегодня я закачал такие небольшие прикольные картинки, которые выложу либо на форумах, на сайтах, где угодно, в соцсетях. Вот на своем примере я сейчас покажу. Вот эта картинка, где обезьянка кормит львенка. Я ее выложил в Facebook на своей страничке. Кому-то уже она понравилась. Светлана уже написала класс. А за счет того, что она прошла по ссылочке, давайте я сейчас нажму на нее и посмотрим, куда мы перейдем. Вот, видите, переходим как раз на этот сайт картинка.in, где вы видите ту картинку, которую я загрузил. И за 1000 переходов, просмотров данной картинки я заработаю 200 рублей. Чем хороша эта программа и вообще этот сайт, то что не только вы можете зарабатывать на своих фотографиях, а также вы можете зарабатывать, приглашая рефералов, но это сейчас модно в интернете и на самом деле дает какую-то прибыль. Поэтому я рекомендую вам пройти по ссылочке ниже данного видео, зарегистрироваться на данном сайте и начать зарабатывать свои денежки, размещая фотографии в вашей сети, в соцсетях, на ваших форумах, где угодно. Вот мой баланс был сегодня 0 рублей. Видно, кто-то один раз перешел, и вот 20 копеек за один клик по данной ссылочке я уже сегодня заработал. Надеюсь, что это будет не один переход. По фотографии люди еще заинтересуются и перейдут, посмотрят. Ну, а мне что-то там перепадет. Пусть это 20 копеек. Но если 1000 человек в день, уже 200 рублей. А чтобы 1000 человек в день собрать, надо, конечно, рекламировать и рассылать свои фотографии. Чем больше, тем лучше, на разных сайтах, в соцсетях, на разных интернет-ресурсах. Что здесь еще интересного? Рефералов пока у меня здесь нет, загрузить вы тут разберетесь, все очень легко и просто. Процент с реферала 30%. Всего пока у меня 0 рефералов. Я надеюсь, что вы не будете сидеть сложа руки, а на самом деле присоединитесь и начнете зарабатывать. Как видите, то, что действительно пока работает, 20 копеек уже есть. Вот на самом деле вы можете это увидеть за один переход. Статистика. Давайте зайдем в статистику, посмотрим, что нам там предоставит. Трафик, заработок, выплаты. Да, с Фейсбука, видите?
Один переход был по реферальной ссылочке по моей, которую я выложил. И поэтому я заработал 20 копеек. На сегодня по данному уроку это все. Заходите, регистрируйтесь, оставляйте свои рекомендации. Обязательно подписывайтесь на мой канал, потому что он действительно будет очень интересный и поучительный для всех. И я надеюсь, что мы вместе с вами заработаем не 1 миллион. Я жду вас на следующих уроках. Пока-пока.